Давайте посмотрим салон, его удобство, что у нас есть. Автомобиль у нас небольшой, с моим ростом 170. Но я сижу комфортно, в принципе, здесь много места. У нас самая минимальная комплектация, потому что у клиента был маленький бюджет. Пробег у нас, кстати говоря, 20 тысяч. Приехала машина за 1 200 000, и за 1 200 000, я считаю, это отличный автомобиль. Прокатившись на нем, мне прям все понравилось, все классно.